Вітаю з вами телеканал ОТБ. Програма тема дня і я, ведуча Наталя Кантимир. І сьогодні ми починаємо цикл програм, які будуть присвячені земельному законодавству. Раз на тиждень, саме у вівторок, о 19.40 ми будемо говорити на цю тему. І сьогодні зустрічайте у нас у гостях Світлана Євдокименко, директор Державного інституту Харківський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою, кандидат юридичних наук. Вітаю вас на студії сьогодні. тема нашей программы – это оформление спадщины на земельную делянку. Расскажите, пожалуйста, чему саму эту тему мы сегодня выбрали. Ну, в первую очередь, я хочу поздороваться с нашими телезрителями и сказать, что тема очень важная, очень интересная, которая состоит из нескольких процедур, которые необходимо осуществить в определенные сроки. Значит, наша тема оговаривается по наследникам. Наследники могут устанавливаться по закону и по завещанию. Наследникам по завещанию может быть лицо, указанное в завещании. Наследники по закону делятся на определенные очереди, каждая из которых наследует, наследует имущество, если отказалась предыдущая. То есть дети, батьки, родичи так, насколько я розумію? Да, да. Первая очередь – это дети, причем в том числе. Это дети, которые могли быть зачаты при жизни э, наследодателя и родились уже после его смерти. Это родители, и это один из супругов, который пережил. Вторая очередь – это э, родные братья, сестры, э, дедушки, бабушки. Третья очередь – это родные тети, дяди. И четвертое – это те, кто жили общей семьей. Сколько нужно прожить разом для того, чтобы стать спадкоемцем? Ну, для этого нужно прожить пять лет до подачи заявления на открытие наследства. Ну и последняя очередь, туда относятся все остальные родственники, которые есть до шестого, до шестой степени родства если ну, говорить про вынятки, чьи есть, они для определенных категорий, это может не полнолетние, або не может быть такие вынятки. Да, конечно, у нас всегда есть льготный контингент, к которому относятся с особым вниманием. Это, конечно же, малолетние, несовершеннолетние дети, нетрудоспособные. Это то, что относится к детям наследодателя. Это могут быть не родители, это могут быть не трудоспособные вдова, вдовец, кто остался. То есть для них, независимо от содержания завещания, устанавливается половина доли. Что в целом, еще, кроме этого, может влиять на частку спадку, чем может быть какой-то еще какой фактор? Ну да, конечно, размер этой доли может быть уменьшен. Може бути уменьшен судом з учетом отношені наслідодателя і наслідників, Або, якщо в судібному порядку будуть виявлені якісь то обстоятельства, і существенне значення. Ну ти якщо говорити про практичне вже значення всіх порад, то з чого угу. потрібно починати для того, щоб оформити право власності на земельну ділянку. Для этого нужно обратиться к нотариусу, либо государственному, либо коммерческому. Но здесь, конечно же, тоже есть нюансы. Нужно подать заявление о принятии наследства. И подать это заявление нужно по месту открытия наследства. Что это значит? Это место, где в последнее время проживал умерший. Але ця інформація може бути невідомою, може таке загалом? Ну, в бути. общем то так. Да. Так, що да. що тоді робити, якщо це невідомо? В цьому випадку відкриття наслідства відбувається по місту нахожіння недвіжимості або його основної частини. Так, ну от що ще необхідно зробити для того, щоб оформити право власності на земельну ділянку? Ну, в общем-то, гражданским кодексом устанавливается шестимесячный срок с момента, когда умер наследодатель, или с момента, с момента когда, в общем-то, его объявили умершим. Очень часто этот срок пропускают, и восстановить себя в наследстве можно только путем подачи искового заявления в суд. Но в исковом заявлении обязательно нужно указывать причину, почему этот срок пропущен. А, какие вот еще необходимо сделать шаги, возможно, какие-то документы, вот, что нужно делать дальше? Ну, есть сложные вопросы, которые обязательно нужно уточнить, прежде чем двигаться по вот этой вот процедуре. Но в первую очередь нужно узнать, несены ли сведения о земельном участке в государственный земельный кадастр. Ну это первое. Есть ли в наличии документы, подтверждающие право собственности умершего на земельный участок и присвоен ли земельному участку кадастровый номер. Это как бы вот три таких основополагающих вопросы, которые должны возникнуть и которые необходимо решить. В общем-то, эту официальную информацию также можно получить, обратившись в соответствующий территориальный орган Госземагентства Украины. Ну, а вообще уточнить наличие земельного участка на публичной кадастровой карте можно по адресу, который вы сейчас увидите так, на так ми попросимо режисера е, зараз показати ту адресу, де можна уточнити цю е, інформацію, так е, про те, чи є ця земельна ділянка на кадастровій карті. Так? Да. Так, е, зрозуміло. Світлана Вікторівна, з вашою практикою, на що слід звернути увагу? Е, необхідно е, обратить внимание, що часто случається, що Государственный акт на имя умершего э, существует, но кадастровый номер не присвоен. Бывает вариант, когда э, кадастровый номер есть в наличии, но не внесен в электронную систему государственного земельного кадастра. Эм. Ну, якщо от, все, про що ви розповідали, це все належить до компетенції нотаріуса, так? територіальному органу Держкомзему. А коли починається ваша робота і от, в чому вона полягає? Ну, от, представьте, чоловік да, отримало наследство вигляді пая і навіть не знає, де этой вот землі, яка вокруг є. Тобто наша робота це. выполнение технической документации по установлению границ земельного участка в натуре на местности. Кто, кроме вас, может выполнять такие работы у нас в Украине? Эти работы могут выполнять и коммерческие структуры, и государственные. В том числе это государственные институты нашей системы, которые находятся в каждой области Украины и работают на рынке уже более 50 лет. Представляете, какие у них архивы? В общем-то, они стояли у истоков создания этого рынка ну, еще при социализме. А, до речи, для выполнения этих работ нужны какие-то специальные дозволы? Или этим может заниматься кто ну, Конечно, нужны обязательные разрешительные документы. То есть, если вы выбрали землеустроительную организацию, она должна обязательно иметь лицензию на право проведения землеустроительных работ. Это первое. И второе, что является обязательным, это должен быть специалист, землеустроитель, который имеет именной сертификат землеустроителя и который имеет право выполнять эти работы. То есть вот эти условия действуют у нас до 1 января 2015 года. С 2015 года, с 1 января, Будут изменения, они в принципе уже есть, это будет отмена лицензии. І должно бути два сертифіцірованих інженери землі Ну і я так розумію, що є офіційний сайт, так Держземагентства. Да. Зараз ми також його можемо бачити на екрані. Також попросимо режисера його показати. І там також от це, є цей реєстр, так і наскільки я розумію, сертифікованих інженерів порядників. Да, так да. тобто на цьому сайті можна знайти цей список. Ну, Дивлячись на те, що окрім ліцензії у підприємства ще повинен бути іменний сертифікат інженера mm -hmm. землевпорядника його робота є ну, дуже відповідальною, так у чому вона взагалі полягає? Так, да, дійсно робота складна. Составление технічної документації по землеустройству предусматривает, що Инженер-землеустроитель должен определить точные границы земельного участка, их геодезические координаты и составить кадастровый план земельного участка. Если нужно, при необходимости землеустроитель восстановит межевые знаки. Для чего это взагалее потребно? Ну, это необходимо, во-первых, чтобы собственник защищал свои права. То есть если это внесено в государственную систему, то, естественно, можно восстановить границы земельного участка и, естественно, защищать свои права в дальнейшем. Техническая документация должна быть изготовлена и в бумажном виде, и в электронном виде электронного файла. А, какие документы потребны для выполнения таких работ? Ну, я думаю, что... Мы не будем сейчас останавливаться, этот перечень большой, нужно зайти на сайт, сейчас нам его покажут, и всем, кому это интересно, нужно с ним ознакомиться, и когда уже есть необходимость для того, чтобы заказать эту техническую документацию. Mm -hmm. Можна уточнити все, що треба. Так, тобто, список yeah. достатньо великий, немає yeah. в нас yeah. часу на ньому так зупинятися, але на сайті можна його знайти. А, які документи ми підписуємо із тієї організації, яка має такі права mm -hmm. От, Що за документи треба підписати? Це потрібно заключити двосторонній договор. І к договору йдуть приложення. Ці приложення стандартне. Это смета, где рассчитывается стоимость самих работ. Я, извините, это вас, протокол. Э, перебью. Да. У нас есть как раз такой э, на экран, мы можем вывести целый список, mm -hmm. и чтобы было зручнейше. так, будь ласка, и продолжим. Да, да, это смета, это протокол договорной цены. И в заключение, да, безусловно, это календарный план, где оговариваются сроки, когда будет выполнена работа. Ну и заключение тоже акт выполненных работ, как обычно. Угу. А, Зразумило. Тобто есть все эти да, основные документы? Да, безусловно, требуют... в, этом, в договоре оговариваются сроки выполнения работ, стоимость, права и обязанности двух сторон. Землеустроительная организация должна выполнить и геодезические работы, и техническую документацию по восстановлению границ установления границ земельного участка и э, границы земельного участка при необходимости должны быть э, закрепленными живыми знаками установленного образца это тоже очень важно и как я уже говорила техническая документация должна быть выдана и в бумажном виде и в электронном виде файла угу. Обмен есть особенности особенности всегда есть Одна из особенностей, что не все землеустроительные организации выдают отчет в бумажном виде. Это является обязательным для целей, для того, чтобы защитить себя. Этот документ с печатями и подписями, если возникает вопрос в суде о границах этого земельного участка, то этот документ является доказательством существования этих границ и является документом, которым можно пользоваться в суде. Никакими другими документами, то есть в электронном виде это не является документ без печати, без подписи, это всего лишь информация. Хотя сейчас уже есть электронные и подписи, и печати, то есть если это электронный документ с электронной печатью, подписью, да, а если нет, тогда оно не является документом. Добре, що э, далі мы робимо после цих цих э, подій і порогів, які слід пройти, що далі робити? Далее нам нужно осуществить государственную регистрацию земельного участка в государственном земельном кадастре и получить выписку из государственного земельного кадастра о земельном участке. Для этого необходимо обратиться в территориальный орган возземагентства в своем районе или городе. По истечении 6 срока со дня смерти наследодателя вам необходимо обратиться к нотариусу, у которого вы подавали заявление о принятии наследства. За выдачей свидетельства о праве на наследство. Нотариус обязан не только выдать указанное свидетельство, но и зарегистрировать его в Государственном реестре прав на недвижимое имущество и выдать выписку из указанного реестра. Хотелось бы акцентировать ваше внимание на следующих моментах. Часто случается, что решение о приватизации земельного участка принято, но, к сожалению, наследодатель оформить соответствующий государственный акт или свидетельство на право собственности уже не успел. В таком случае наследнику необходимо обратиться в суд с иском о признании права собственности на земельный участок в э, порядке наследования. Э, часто бывает и так, что э, наследником является не один человек, а несколько человек. Такие случаи тоже э, бывают ну, уже в таком случае указанный э, земельный участок наследуется в общую собственность. Э, в будущем земельный участок может быть поделен между этими наследниками, по соответствующему гражданско-правовому договору. Но разделение этого земельного участка может быть уже только после, не только после оформления этого земельного участка, но и государственной регистрации права общей собственности наследника на этот земельный участок. Но только после этого лицо становится полноправным. владельцем наслідувального земельного участка так. Ну знаєте, у нас час програми якраз завершується вже майже. От ця вся інформація, яку ми надали, її в принципі може бути достатня так, для того, щоб людина, хоча б, знала так, куди їй йти і що робити для того, щоб Оформити сваджену на земельну ділянку, ми, начебто, все детально розповіли, але все одно можуть бути питання так. У наших глядачів. Я також прошу режисера показати адресу, так і сайт, де можна знайти всю інформацію, так і поставити необхідні питання. І я нагадую, що ми розпочали цикл програм, які присвячені земельному законодавству, і ми зустрінемося наступного разу дев'ятого. Вересня, тобто через тиждень, з вами, Світлана Вікторівна, і поговоримо. Я думаю, на наступну цікаву для наших глядачів тему. Я дякую вам за те, що ви до нас завітали. І хочу нагадати нашим глядачам, що у нас у гостях була Світлана Євдокименко, директор Державного інституту Харківський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою, кандидат юридичних наук. До новых встреч и с вами, и с нашими глядачами. Мы прощаемся. Это была программа «Тема дня» на телеканале ОТБ. До побачення.